В общем-то, у нас сегодня маленькая шабашка намечается. В одном магазине мебели, где я иногда бываю разик в год-два, проверяю, скажем так, техническое состояние компьютеров. Там у них что-то начал гудеть вентилятор, они такие: приедь, помоги, порядок наведи. Я такой: ну окей, давайте подъеду, гляну, что у вас там. Так что сейчас у меня буквально первый выезд. Ой. Да, это будет первый выезд с GoPro-шкой. Я еще ни разу таким не занимался, не пробовал. Вот, так что заценим звук. По идее, камера у меня рядом на плече. Иногда будет видно мой нос, что называется, куда деваться. Но, по крайней мере, меня, по идее, должно быть более-менее слышно. В общем, напишите, пожалуйста, в комменты, окей ли по качеству. Ключи я взял, свет я выключил. Тут я ничего не забыл, шапка у меня сломана. Да, шапка сломана, не удивляйтесь. Маленько срач, все в порядке, окей. Я думаю, видно, да? Что... Видимо, какая-то маленькая дырочка все-таки есть, и она как бы... В принципе, если вы одинокий мужчина, то вполне себе неплохая работа работать насосом. Но, мне кажется, не для всех. Ну, как-то так. Это обычно и происходит. Ля, дождь, оказывается, был. Я думаю, что-то холодно. Ну, неприятно, конечно, но ладно, переживем. Ой. Здрасте. По компьютеру. Ага. Так, вот смотрите. Он перестал, он как будто храпит какой-то этот. Нам показалось, что знаете, что там? Что этот вентилятор сломан. Во-во. Вот так, да? Да. Вчера еще громче даже как-то было. Тут сильнее. Так. Что, током? От блока питания коротит, но... Угу. Да ладно. Тут нормально. Тут меня коротит. У меня дома также от посудомойки. Но это не очень нормально, конечно. Первый раз. Даже сквозь пешок пробивает. Да. Угу. Это не то чтобы прям нормально, но такое бывает. Я все равно будет запускать, смотреть, что именно. Да, это вон, что-то там забивает. Сейчас заменю. Ну, то есть очевидно, шум есть, Да. останавливаю, шума нет. Угу. Все, с этим все ясно. Сейчас выключим, я поменяю, у меня с собой есть, я как раз взял. Ага, ну сколько скажете, я заплачу. 300 замена, 300 вертушка, 600. Хорошо. Сейчас я уточню, что у меня по размерам подходит. Выключайте из розетки. Да мне все равно будет. Там просто он так устроен, что у него остаточное действие. Статичное такое Да, остается да. электричество. Так. Просто по размеру, ну то есть по крепежу не подходит. Не подходит? Сейчас я придумаю что-нибудь. Блок питания отключен. Меня все равно коротит об железной части корпуса. Видимо, это связано с тем, что в блоке питания же стоят кондеры, вроде бы конденсаторы большой емкости. Вот, от них меня коротит. Меня даже сквозь отвертку коротит. Офигеть. Я не прикалываюсь, меня реально коротит. Собственно, план такой. Салфетки, чтобы это все почистить, термопаста, фиговина, чтобы размазывать, чтобы не пальцем, дипкул гам-арчер и кольца-переходники с сокета 1155 на AMD-шное крепление. Собственно, новая вертушка 300 рублей, колечко 100 рублей, замена всего этого добра 600 рублей. Я считаю, вполне себе справедливо. Находите. Здравствуйте еще раз. Уже резиновые перчатки. Вот вытереть. Вот там, вот у меня. Это вообще кошмар. Секунду. Вообще кошмар. Если будете так мыть,
влажными салфетками, то это безопасно. Главное делать это аккуратно и после этого дать высохнуть. Понятно, что я в таком состоянии особо ничего не почищу, потому что надо продувать или насосом, или компрессором. Но хотя бы так поверхностно, в принципе, почистить более-менее можно. Потому что лишним явно не будет. Сейчас мы достаем материнскую плату, снимаем родной крепеж вот того старого охлаждения. Сейчас буду просто выкручивать, ничего интересного. Магнитный коврик, чтобы потом по всей территории болты не искать. Такая небольшая доля профессионализма в нашем театре колхоза. Главное в процессе чистки ничего тут не разнести, блин. А то бывали случаи. Не у меня, слава господи, но в целом желательно быть аккуратны в таких делах, если вы собрались, не знаю, сами там эникейществом, назовем это так. Очень сильно засело, не могу понять почему. Так лучше не делать, конечно, но я сделаю. Сколько не приезжал, год? Где-то около года. Где-то около года. Да, где-то в прошлом году, после пандемии у нас были. Я дурачок, нужно было сначала размазать, потом уже накрывать кольцом. Ну ладно, сейчас иначе сделаем. Эх, засрал мамины перчи, чернухой. О, в лес. Очень сложно попасть процессорным питанием. А, так и есть, нифига себе. Это максимально вкручено, но при этом он шатается. Ну, по идее, сразу закрою. Чтобы потом не геморроиться. Так. Сейчас будет сложно. Так, я надеюсь, меня сейчас не шарахнет током опять. Ну, загудел. Есть даже шанс, что я ничего не убил. Так, материнка есть, все живое. Выключился почему-то. Загрузка Asus. Че, BIOS слетел, что ли? Нет, винду пускает, все окей. Что-то он сам вырубился. Непонятно почему. О, вояк PC. Это типа такой пруф, что я здесь был. Типа, если я вижу вояка PC, то комп явно был у меня. Это прям инфа сотен. Я бы даже сказал 200%. Я даже забыл уже на самом деле, что я такой фигню делаю. Ну, типа, если человек хочет свое имя, я ставлю его имя. Если ему хочется, ну, если ему пофигу, то я ставлю вояка PC, что потом, когда приеду снова обслуживать, такой, типа, ой, это прикольно, ничего себе. Забавно. Сейчас хотя бы ничего не клинит. Ну, то, что без завывания эти. Да. Вот это вот такое жужжание, это в жестком диске. Да. Специальные головки. Они трутся маленечко, и появляется такой звук. То есть только если его менять. Это уже... Это легче процессор новый купить, да? Ну так, плюс-минус. Для ваших задач просто в офисе стоять, наверное, можно и поставить новый диск. Я все подцепил сзади, все работает. Замечательно, спасибо огромное. Ага, все, спасибо огромное. Дай бог вам здоровья. Будем, значит, с вами связываться. Мы вчера звонили, видимо, телефончик. Я, скажем так, болел, высыпался. Все понятно. Хорошо. Спасибо. Но Это сейчас... ваша карта, нет? А, ну да. Так, я больше ничего не забыл. Телефон, ключи. Да, все тут. А то я люблю забывать. И что, звоните. Хорошо, спасибо огромное. До свидания. О, ничего не сломалось. Спасибо сказали за работу. Всегда бы так.